Женщина спасла маленького львенка и вырастила его. К сожалению, из-за сложных жизненных обстоятельств им пришлось расстаться. Через долгих 8 лет женщина снова вошла в вольер со львом, но неожиданная реакция хищника шокировала всех очевидцев произошедшего. Сара Джонсон с детства мечтала работать с дикими животными. Она выросла на ферме в Монтане, где всегда была окружена разными животными. Родители поощряли ее интерес к природе и часто брали с собой в походы по национальным паркам. После окончания школы Сара поступила в университет Монтаны на факультет биологии. Она училась с большим энтузиазмом, проводя много времени за книгами и в лабораториях. На летних каникулах Сара подрабатывала волонтером в местном заповеднике, где помогала ухаживать за животными. Получив диплом, Сара устроилась на работу гидом в национальный парк Йеллоустон. Она была в восторге от возможности каждый день наблюдать за дикой природой. Сара проводила экскурсии для туристов, рассказывая им о флоре и фауне парка. Однажды, во время обычной экскурсии, Сара заметила что-то необычное. Вдалеке, в высокой траве, она увидела какое-то движение. Попросив туристов оставаться в машине, Сара осторожно подошла ближе. То, что она обнаружила, потрясло ее. Это был маленький львенок, оставшийся без своей матери. Сара огляделась в поисках взрослых львов, но никого не увидела. Львенок был один и выглядел очень слабым и голодным. Сара знала, что без помощи он не выживет. Не раздумывая, она решила спасти малыша. Осторожно завернув львенка в куртку, Сара вернулась к машине с туристами. Она объяснила ситуацию и попросила их сохранять спокойствие. Группа с пониманием отнеслась к ситуации и даже помогла устроить маленького пассажира поудобнее. По возвращении в центр для посетителей Сара сразу же связалась с ветеринарной службой парка. Ветеринары осмотрели львенка и подтвердили, что он сильно истощен и обезвожен. Было решено перевести его в ближайший заповедник для диких животных. Сара вызвалась сопровождать львенка в заповедник. По дороге она держала его на руках, стараясь успокоить. Львенок был напуган, но постепенно начал доверять Саре. Она назвала его Лео, вспомнив созвездие льва, которое часто наблюдала в ночном небе. В заповеднике Лео поместили в специальный вольер для молодых хищников. Сара попросила разрешения остаться и помочь с его адаптацией. Руководство заповедника, впечатленное ее заботой и знаниями, согласилось. Первые дни были особенно сложными. Лео боялся новой обстановки и отказывался есть. Сара проводила с ним почти все время, терпеливо пытаясь завоевать его доверие. Она кормила детеныша из бутылочки специальной смесью, имитирующей львиное молоко. Постепенно Лео начал привыкать к Саре. Он позволял ей гладить себя и с удовольствием играл с ней. Сара была счастлива видеть, как львенок становится все более активным и любопытным. Она читала ему книги, рассказывала истории и даже пела колыбельные. Шли недели, и Лео рос. Он набирал вес и силу. Сара учила его всему, что должен знать молодой лев. Как охотиться, как общаться с сородичами, как вести себя в дикой природе. Она использовала игрушки и специальные тренажеры, чтобы развивать его навыки. Сара понимала, что не сможет вечно оставаться единственным опекуном Лео. Она начала постепенно знакомить его с другими сотрудниками заповедника. Это было непросто. Лео ревновал и не хотел никого подпускать к себе, кроме Сары. Когда Лео исполнилось 6 месяцев, его перевели в более просторный вольер. Там он мог больше двигаться и исследовать окружающий мир. Сара продолжала навещать его каждый день, но теперь старалась давать ему больше самостоятельности. В заповеднике были и другие львы. Сара начала понемногу знакомить Лео с ними. Сначала он боялся своих сородичей, но со временем стал проявлять интерес. Особенно ему понравилась молодая львица по имени Нала. Дни складывались в месяцы, а месяцы в годы. Лео рос и превращался в сильного и красивого льва. Его грива стала густой и темной, а взгляд уверенным и спокойным. Сара гордилась тем, каким он стал. Хотя Лео уже не нуждался в постоянной опеке, связь между ним и Сарой оставалась очень крепкой.
Каждый раз, когда она приходила к его вольеру, Лео радостно приветствовал ее. Он позволял Саре гладить себя и даже иногда играл с ней, как в детстве. Сара продолжала работать в заповеднике, теперь уже в качестве специалиста по крупным хищникам. Она участвовала в различных исследовательских проектах и программах по сохранению диких животных. История Лео вдохновляла ее на новые достижения. Однажды Сара получила тревожный звонок от своей матери. Отец серьезно заболел и нуждался в постоянном уходе. Сара знала, что должна поехать домой, но мысль о расставании с Лео разрывала ей сердце. Сара долго объясняла Лео, что ей нужно уехать. Конечно, хищник не мог понять слов, но, казалось, чувствовал ее грусть. В последний день перед отъездом Сара провела с Лео несколько часов, просто сидя рядом с ним и глядя на закат. Уезжая, Сара надеялась, что сможет вернуться через несколько месяцев. Она договорилась с коллегами, что они будут присылать ей фотографии и видео Лео. Сара верила, что их связь выдержит разлуку. Но жизнь часто идет не по плану. Состояние отца Сары оказалось серьезнее, чем предполагалось изначально. Ему требовался постоянный уход, и Сара не могла оставить родителей в такой ситуации. Дни складывались в недели, недели в месяцы, а месяцы в годы. Сара старалась поддерживать связь с заповедником, но с каждым днем это становилось все сложнее. Работа медсестрой и забота об отце отнимали все ее время и силы. В заповеднике Лео очень тяжело переживал разлуку. Первое время он постоянно искал Сару, обходя вольер и прислушиваясь к каждому звуку. Когда она не появлялась, Лео становился беспокойным и раздражительным. Сотрудники заповедника пытались утешить Лео. Они приносили ему любимые игрушки, устраивали дополнительные занятия, но Лео оставался равнодушным ко всему. Он часами лежал в дальнем углу вольера, глядя в одну точку. Постепенно поведение Лео стало меняться. Он начал огрызаться на смотрителей, отказывался от еды. Ветеринары беспокоились о его здоровье. Лео заметно похудел, его шерсть потускнела. Руководство заповедника пыталось найти выход из ситуации. Они пригласили специалиста по поведению животных, чтобы помочь Лео адаптироваться. Но все усилия были тщетны. Лев не хотел ни с кем общаться. Тем временем Сара продолжала ухаживать за отцом. Его состояние то улучшалось, то снова ухудшалось. Были моменты, когда казалось, что он идет на поправку, но затем следовал новый кризис. Несмотря на занятость, Сара не переставала думать о Лео. Она хранила его фотографии, часто пересматривала видео с ним. По ночам ей снилось, как они снова вместе гуляют по заповеднику. Шли годы. Отец Сары медленно, но верно шел на поправку. Врачи говорили о положительной динамике. Сара начала задумываться о возвращении в заповедник, но боялась, что Лео уже не узнает ее. Наконец, спустя 8 долгих лет, состояние отца Сары стабилизировалось настолько, что он больше не нуждался в постоянном уходе. Сара поняла, что пришло время вернуться домой. Сара связалась с заповедником и сообщила о своем возвращении. Коллеги были рады ее слышать, но предупредили, что Лео сильно изменился за эти годы. Они советовали ей быть осторожной при встрече. В день возвращения Сара нервничала как никогда. Она долго стояла перед входом в заповедник, собираясь с духом. Когда она, наконец, вошла, ее встретили старые друзья и коллеги. Сара сразу же направилась к вольеру Лео. Издалека она увидела его. Огромного льва с густой темной гривой. Он лежал на камне, глядя вдаль. Сара почувствовала, как ее сердце сжалось от волнения. Смотритель открыл дверь вольера, и Сара осторожно вошла внутрь. Лео не двигался, словно не замечая ее присутствия. Сара медленно приближалась, тихо называя его по имени. Внезапно Лео повернул голову и посмотрел прямо на Сару. В его взгляде читалось удивление и недоверие. Он медленно поднялся и сделал несколько шагов в ее сторону. Сара замерла, не зная, чего ожидать. Лео подошел ближе, внимательно изучая ее.
Он принюхивался, словно пытаясь уловить знакомый запах. Сара стояла неподвижно, едва дыша. И вдруг Лео издал тихий рык и бросился к Саре. Но вместо нападения он просто положил свои огромные лапы ей на плечи, как делал в детстве. Сара обняла его, зарывшись лицом в густую гриву. Слезы катились по щекам Сары, когда она гладила Лео. «Я так скучала по тебе, мой мальчик», — шептала она. Лев в ответ тихо урчал, словно говоря, что тоже скучал. Сотрудники заповедника с удивлением наблюдали за этой сценой. Никто не ожидал, что Лео так отреагирует на появление Сары после стольких лет разлуки. Это было настоящее чудо. С того дня Лео словно ожил. Он снова начал интересоваться окружающим миром, охотно общался со смотрителями. Сара проводила с ним столько времени, сколько могла, наверстывая упущенные годы. Постепенно Лео начал общаться и с другими львами. Особенно он сблизился с Налой, той самой львицей, которая нравилась ему в молодости. Сара была рада видеть, что Лео больше не одинок. Сара вернулась к работе в заповеднике. Теперь она занималась не только Лео, но и другими животными. Однако лев всегда оставался для нее особенным. Удивительная связь Сары и Лео, пережившие годы разлуки и испытаний, стала символом верности и преданности, напоминая всем вокруг о том, что настоящая дружба не знает границ между видами и способна преодолеть любые преграды.